Нас дом отвезила воды. Это приехало сюда много людей. Дитя мучает. Голодаем, как собака. А дома работает, не дает. Нет работы. Не дает. Все равно идем, не дает. Да. Хоть болеет чуть-чуть уже, работа нету. Понятно. А как это можно? Значит, мы попробуем вам помочь, чтобы можно было ходить в центр, купаться, кушать, одежду какую-то взять. Дай, Боже, Будем говорить с была. тем, чтобы... Хоть помочь лаби, бедная, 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 хоть дом бы. Я Еще понимаю, помочь. но дом построить тут никто вам не сможет, а просто помочь хотя бы едой, одеждой. Может быть, нужно в больницу деток или кого-то взрослых, кто больной, договориться положить в больницу, пролечить, будем вот так, вот так постараться вам помочь. ко мне обратилась одна молодая мама, которая пошла с ребенком маленьким к врачу. Сейчас вот только закончилась зима, и многие дети болели, и у ребенка была высокая температура, она обратилась к врачу, вызвала его домой, но врач, к сожалению, не приехал, сказал, что вы далеко живете, у нас нет транспорта и так дальше, не оказали никакой помощи. Она позвонила мне, обратилась ко мне. Я приехала в это место, и мы вместе с этой женщиной и ее ребенком отправились в больницу. Мы поговорили, нашли общий язык, доктор признал свою неправоту, и к счастью ребенок был помещен в больницу, получил медицинскую помощь, и все закончилось благополучно. Это очень важно, и люди были очень благодарны, и слава богу, что так закончилось, это все удачно. У меня есть сын, и он... Получил нервный срыв, психика нарушена у него. И благодаря медиатору Валентине Михайловне мы вместе с ней боролись с этим горем. Она сумела к нему подойти, найти с ним общий язык. Вот. И как-то вот на этой основе он уже стал выздоравливать стал лучше, во, всем, во всех отношениях стал спокойней, уравновешенней. И когда вот у него она болит на душе, он всегда находит, сразу звонит ей, и она с ним по 40 минут, по часу может рассуждать. И когда он с ней поговорит, он совсем встает другим человеком. У него настроение появляется, он вообще во всех отношениях совсем по-другому начинает себя вести. Мы начали программу ромских посредников в Украине в 2012 году, потому что мы увидели эффективность реализации такой программы в других странах. Когда мы начинали, мы смогли отобрать только 14 ромских женщин, у которых есть опыт работы с ромскими общинами. І от спустя год, після того як вони показали, от, несмотря на то, що це було всього лиш 14 женщин, ані показали доволі результат і потенціал роботи таких медіаторів і посредників. У нас їх появилось 50, і ми випадили 12 областей України. Нам доводилося вже заставляти навіть вибачатися і депутатів за те, якщо вони порушували цю принципову вимогу сучасного життя у минулому році. комиссия приняла 49 рішень спрямованих на забезпечення міжнаціональної злагоди. Великі надію ми тут покладаємо на громадських інспекторів. вони мають виконувати функции посередників між представниками різних наций забезпечувати суспільну злагоду. я очень благодарна медиатору за то что она уделяет внимание не только старшим людям но и с нашим поколением с молодым помогает нам с детьми ходит в школу помогает с учебой находит людей которые занимаются с нашими детьми у меня маленький сын, 10 лет, потерял сознание. И мы ездили в Киев, она договорилась с врачей, мы сделали обследование, УЗИ сердца. Она помогает не только в таких делах, но если надо что-то договориться и посоветоваться, всегда можно обратиться к Валентине. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно к вам? Пожалуйста, заходите. Значит, девочки, смотрите, прошла зима. Давайте с вами поговорим о том, как зимой прошли ваши дела. Как болели детки, взрослые, какие проблемы, как, что было, у кого. Расскажите мне. Будем думать, что нам делать дальше, как нам помочь кому-то. В больницу, может, кому-то нужно, может, кому-то нужно врача какого-то для консультации. Значит, расскажите мне сейчас, какие проблемы у кого есть. Я благодарна медиатору за то, что он встретился на моем пути, что он не оставил меня в трудную минуту в моей болезни. Она вводила по всем врачам меня, договорилась о, о, о операции и не оставила меня в трудную минуту и после операции. Я ей благодарна всю жизнь буду и помнить об этом. Ми зробили медичні огляди для ромів. У нас є такий пересувний флюорограф, який ми встановили в минулому році на території одному з таких, на одній з таких територій, де найбільше проживає ромів, для того, щоб обстежити їх флюорографічно. Тобто я вважаю, що співпраця, от по цьому проекту вона дуже корисна і приносить багато користі. Не лише самим ромам, а також і в нашій роботі для того, щоб у нас було не розповсюдження інфекційних захворювань, онкозахворювань і вчасно вияти, щоб можна вчасно їх лікувати. Я працюю по Київській області медіатором одна область доволі, і мені приходиться много їздити, много времени займають поїздки, дороги. Поэтому как бы, есть небольшие сложности, но мы стараемся как-то это все сделать, чтобы охватить побольше людей и дать им возможность к нам обращаться и помогать им. Наши планы на будущее – это интеграция программы посредников в национальные государственные программы и внесение профессии посредников в классификатор. Мы очень надеемся, что вот та недавняя стратегия, которая была подписана президентом Украины, национально-румская стратегия, поможет нам в этом, потому что мы будем прилагать все усилия, чтобы включить посредников в план действий для реализации стратегии.